Короче, блядь, сука, чуть понял, не. Короче, ебать, пацаны. Ну ладно, пофиг, короче, ебать, пацаны. Ну, короче, какая-то ситуация, там, короче, что ли дом горит, я не знаю, какая-то хуйня. Короче, происходит. Ты где, долбоёб? Ебанат! Что там делаешь? Какая-то хуйня происходит вон там, за домом. Там что-то очень жестко горит, вон вам видно, надо чуть-чуть же. Там какой-то дым идет. Мы не знаем, что там такое. Блядь. Это где вообще? Блядь, ебать. Сука, там те смотрительно. Ходит, блядь, вдруг что такое пропустили. Короче, блядь, это что, ГБР? Блядь, там что, ГБР? Блядь, сука! Блядь, сучка! Беги! Сука, я не слышно. Сюда. Сука. Короче, только вот недавно мы жгли на поляне костры. Случайно подожгли поляну. Жестко подожгли. Короче, убежали, да? Мы засали, убежали. Короче, ебать. Вот выбежало людей до 30. Вот допустим, наряд ГБРС, ну там не выбежал, да? Потом выбежали 30, да? Помолчи, сука. В общем, сначала, чтобы включить по порядку. Короче, мы... Что такое? Два фонарика. Блядь, мы обосрались уже, это фонарик обычный. Ладно, похуй. Ну ладно, похуй, хоть ГБРС убежали. Вот, короче, я не знаю, ГБРС не был. Ну похуй, короче. Они ведь на любых машинах ездят, но в городе. Ты агенты здесь. Так вот, ну вот, короче, мы жгли костры на поляне. И, короче, вот как вы видели в прошлом веке, да, мы, короче, жгли пенопласт, да, он такой, так, Оксана капал, да. Вот, короче, мы подожгли поляну, да, ну там, подожди далеко, там жестко далеко. Вообще, там, да, ну там далеко. Метров 2 квадратных подожгли. Ну вот, короче, да, отошли на метров 5, ну там, вот, это Григорьевич, там капало. Тихо. Отходим. Вот, короче, там накапало, да. Где там что-то накапало, да, вот так вот. Нет, там баба. И вот, короче, мы ушли оттуда. Вот, нам, короче, мы ушли, хоть с ним. Он просто такой огонь, охуенно здоровый был. Короче, слышно, да? Ну, не ГБРовские машины, просто слышно, да, где-то машины 2 проезжают. Ну, мимо нас, знаешь, там далеко. Вот. 15% осталось. О, у нас. Немного нам осталось жить. Да, блядь, нам просто мало осталось. Ладно, короче, расскажу всю историю. И вот, короче, мы побежали. Ну, мы увидели 2 машины, да, вот с мигалками приезжают. И мы сразу, да, придрали драпы к больнице. Еще, короче, вот у больницы потом, мы туда вернулись, потом там, короче, просто машина доехала. Просто, ну, обычная машина. И оттуда вышли человеки, которые побежали за нами. Видимо, это были ГПР, потому что, ну... Кто прям бежит? Так они за нами побежали, вышли из машины, там 4 человека из машины побежали за нами. Видимо, ну, видимо, не знаем, я не понял. Они, ну, просто, просто шли, да, и прямо на нашу сторону шли. Конечно, из машины мы стояли. За нами И вот, короче, мы стояли у фонаря, там, ну, там дальше больница, потом покажу место, где сходила, как телефон нормально зарядится. Вот, короче, мы шли, да, и, короче, потом ходит, короче, 2 машины. Приезжает, короче, машина ГБРС, да, ну, мы шли, да, около фонаря. В общем, поставили машину, мы такие остановились, испугались. Короче, открываются у нее все двери, да, ну, там где-то легковушка, какая-то лада черная подъехала. Вот, короче, мы остановились, ничего не подозревая. Опять просто, они остановились, да. А попа вышло, наверное, человека 4-5, я не знаю, может 3, мы не заметили. В общем, знаешь, короче, быстрым шагом пошли на нас. Нам не до этого было, мы побежали. И вот, короче, быстрым шагом пошли до нас. Тут не пойдем, мне что-то сыкотно. Там, ну, в общем, там другая история была. Я потом, 4% вам рассказывать. Вот, короче, мы пришли за нами. Мы сильно драли дапу. Нас было 3, там один уже, короче, засал, домой ушел. Вот, короче, один засал, домой ушел. Вот, короче, и...
Серьезно? Блядь, че ебанат?